работали на Харьковском направлении. Тоже стали в одной из посадок. Ну, они там залеты делали свои, замаскировались, а там стали. И одна пролетает, и потом идут парно, ну, работают. Ну, и я увидел, все, он огонь-огонь. И погнал в в тап. Ну и все. Ну, это нелегко, особенно такие самолеты. То есть. Но шанс был, потому что, ну, во-первых, элемент неожиданности, они шли на удар, то есть. Они были а настройки. Они чуть ну, сбавляли швидкость. А так, ну, все прошло как прошло. Так куда раскрыла и как раз туда длинная очередь и пошла. Подымился, блин и ночи, и на следующее утро еще ну, было дым. Ну, мы не знаем, мы думали, что они где-то, может, куда-то ударили, но, то есть какой-то объект повредили, а оказалось, что это она ушла. ушала. Ну, 130, ладно, что наступное будет в тебе? <laughs> Поглядим. <laughs> Кажут, них супер-суп 57 сделали. Хайбу.